для лабиринт.ру дети читают стихи. Нет войне, очень страшно становится, если слышишь жуткое слово «война» над планетой, целым миром. Тяни черные руки она. Разве это нужно кому-то, чтоб горели огнем города, чтобы дети прятали страхи и забыли про свет навсегда? Я хочу, чтоб село солнце, но не только над нашей страной, чтобы дети на всей планете улыбались вместе со мной, чтобы утром они просыпались и видели солнце в окне, а не черный дым пожарищ, поползающий по земле. Пусть во сне не приснится такое, а приснится лишь мама моя или солнышко золотое, день весенний, родные края.